Не бойтесь одиночества, как некоторым он внушает проклятый, как ты будешь сама, как ты будешь сам, как ты будешь в старости. И прочее наводит вот такие вот мысли. Мать ребенка в трудную минуту оставить, а я тебя не оставлю. Потому и сказано, уповающий на меня, да не постыдится. Твердо верь, какие нам примеры оставили. Как испытывал Господь Авраама, принеси сына в жертву, единородный сын, который наследник. И он не сумнился. И что бы испытание это, веры его. До сегодняшнего дня мы получаем благословение всеплодов и Авраама. Потому и сказано, праведник верою жив будет. Силен Господь зло превращать в добро. Призывайте его.